Эмилия Бояршинова, мои героини. Здесь, над Волгою, небо спокойное и синее, словно не было той самой страшной из войн. Здесь прошли вы с боями, мои героини, чтобы спасти синеву над моей головой. Я люблю вас вчерашних походных шинелях. Пусть, девчонки, в атаках никто не дрожал. Я люблю ваши песни за то, что их пели перед смертью, в разлуках, в сырых блиндажах. Я люблю вашу верность товарищам близким и спасенным и павшим друзьям боевым. Эту верность в молчании хранят обелиски, завещая бессмертную память живым. И теперь вы своей безупречной судьбою призываете молодость правде служить. Вам еще поколение вести за собою. Вас проверила смерть и проверила жизнь. Я люблю вас сегодняшних, милых и звонких, как вы в праздник победы, светлые и шумные, фронтовые подруги, седые девчонки, молодые мои ветераны войны.